Уважаемые зрители, здравствуйте! Вы смотрите программу «Открытая власть». С вами Екатерина Бобровская. Сегодня я предлагаю вам узнать актуальную информацию по теме, с которой в нашей жизни связано довольно много вопросов. Ну, например, как быстрее добраться в нужный пункт назначения, какой маршрут выбрать, какой вид транспорта будет наиболее комфортным. Как вы уже поняли, сегодня мы поговорим о работе общественного транспорта. И я рада представить гостя нашей студии. Это начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа Александр Викторович Храпов. Здравствуйте. Добрый день. Александр Викторович, вы руководите отделом транспорта не первый год, 5 лет и больше, по-моему, да? Да, с 2018 года, еще в муниципальном районе. Какие задачи вы ставите себе в начале года и какие вам приходится решать в процессе, здесь и сейчас? То есть образно стратегические и оперативные задачи. Объясните, пожалуйста. Самая основная задача в текущем году была адаптировать общественный транспорт под потребности жителей. Одни из потребностей жителей, самые основные, это доступность к железнодорожному транспорту. В этом году у нас открылся МЦД, и, конечно же, маршрутная сеть требовала своих изменений. Одни из самых главных аспектов, которых касается общественный транспорт, это появление новых торговых центров, появление многоквартирных домов, частных секторов, социально значимых объектов, таких как МФЦ, больницы. Мы адаптируем маршрутную сеть под эти объекты. То есть это вы в начале года составляете такой план? Вы уже знаете, какие объекты У нас есть документ планирования, специальное постановление выпускается, в котором мы отражаем свои планы. Тогда вернусь к оперативным задачам. Да? Как они возникают, в связи с чем? Самым главным индикатором появления таких задач, скажем так, является портал «Добродел», куда приходят заявления жителей, которые мы рассматриваем, и уже на них мы основываем свою работу. То есть есть какие-то горячие очаги, мы сразу обращаем на это внимание и уже далее строим какие-то планы по решению каких-либо вопросов. Ну пример приведите конкретный, что это может быть, какие эти очаги-то? Допустим, вчера мы были на встрече в Островцах с жителями. У нас есть проблемный маршрут, скажем так, заходящий на территорию Раменского городского округа. Это межмуниципальный маршрут 144. На него жители обратили внимание. Там были проблемы с взятием наличной оплаты. Опять же таки всем напомним о том, что давать наличку водителям запрещено на законодательном уровне. Также жители упомянули о том, что на указанных маршрутах техническое состояние самих транспортных средств не соответствует нормам. Маршрут межмуниципальный, 144К. Чем отличается муниципальный маршрут от межмуниципального? Муниципальный – это маршрут, ходящий только в одном округе, то есть в Раменском округе. Есть у нас и городские маршруты, там и единичка, и четверка, и тройка, и многие другие. Они ходят внутри округа, они муниципальные. А межмуниципальные – это когда маршрут проходит, допустим, по Жуковскому, проходит по Раменскому и заходит, может быть, в Люберцы. 144 он охватывает и Люберцы, и охватывает часть Раменского городского округа. Данный маршрут курирует Министерство транспорта и дорожной инфраструктуры Московской области. И в связи с недовольствием жителей мы подготовили материалы, которые направим на обсуждение в Министерство транспорта, и в совокупности мы будем как-то решать эту проблему. То есть я так поняла, что какие-то вопросы внутри округа, да, вы можете решить довольно быстро, а какие-то требуют времени? Конечно.
Есть и долгосрочные цели. Вот уже о реализованных мы с вами как раз поговорим чуть позже. А скажите, пожалуйста, сколько в округе вообще муниципальных маршрутов? И какие предприятия, собственно, их осуществляют? У нас существует реестр муниципальных маршрутов. Он тоже утвержден постановлением. У нас 55 муниципальных маршрута, 26 из которых социальные. Их обслуживает компания Мострансавто. И 29 коммерческих маршрутов, их обслуживают коммерческие организации, такие как Автотрансмобил, Альфа-Мобил, 2 Гранд Авто и индивидуальный предприниматель Расщепкин. Ежедневно на линию выходит порядка 187 транспортных средств, чтобы обслужить Раменский городской округ. А скажите, пожалуйста, как осуществляется контроль за работой компаний-перевозчиков? Да, ведь, допустим, каждый водитель должен пройти медосмотр утром. Вот это вот жестко контролируется? Это контролируется внутри организаций, предоставляемых такие услуги коммерческими и, в принципе, и Мострансавто, любыми предприятиями транспортными. Это все на законодательном уровне. Ну а вы приходите с проверками, например, туда? Рано утром, к 8 утра, когда водитель вот только еще выезжает на рейс. Бывают у вас такие проверки? У нас проверки в основном, но другого плана. Мы проверяем водителей совместно с сотрудниками ГИБДД, сотрудниками административно-пассажирской инспекции, ОРТК, УГАДАН. Это все контрольные органы. Мы еженедельно устраиваем рейды, в которых мы проверяем, есть ли наличная оплата, которая запрещена в транспортных средствах, есть ли нарушение правил дорожного движения, есть ли нарушение схемы, то есть автобус сошел там, допустим, с линии по другой схеме и миновал те остановки, на которые должен был бы зайти. Вот такие у нас как бы проверки осуществляются. Естественно, уделяется особое внимание им. Вы сказали, что жители часто обращаются в добродел, да, когда их что-то не устраивает в работе общественного транспорта. Я хочу уточнить по поводу вот изменений, связанных с пуском МЦД. Были ли какие-то пожелания от жителей или какое-то недовольство, связанное с тем, что маршруты изменились? Безусловно, перед запуском МЦД были опросы, то есть и сотрудники нашего отдела совместно с волонтерами выходили на станции железнодорожные, опрашивали жителей мимо проходящих об их желании изменения или установления новых каких-либо маршрутов. То есть их пожелания выслушивались, и уже мы смотрели, что мы можем реализовать на маршрутной карте нашего округа. Александр Викторович, вот вы работаете 5 лет, и могли бы вы обрисовать какие-то тенденции, которые вот прослеживаются в работе общественного транспорта? Расширение, может быть, сети или какие-то улучшения? То есть вот какая магистральная линия изменений вот этих? Ну, допустим, в текущем году довольно много, в принципе, изменений произошло с маршрутной сетью. В текущем году у нас произошли изменения на 3-м и 8-м маршруте. Это городские маршруты, идущие в залинейную часть. У нас есть ЖК «Солнечный». Жители давно как раз просили эти изменения. И на улицу Десантную теперь заходит на новую остановку ЖК «Солнечный» и гидротехник. Теперь для них общественный транспорт стал гораздо комфортнее. Еще у нас были изменения касательно 25-го маршрута. Он идет у нас в Марково. Он раньше у нас был сезонный. Теперь мы его сделали круглогодичным. То есть в зимнее время до Маркова можно теперь добраться на 25-м маршруте. Также у нас изменения произошли в 26-м маршруте. Как раз в рамках МЦД сделана была новая остановка. Станция Раменская МЦД она называется. Теперь у нас 26-й маршрут туда стал заходить. Прям напрямую к станции. Для жителей это стало тоже экономия небольшая такая по времени, ну и удобство. Когда ты сразу можешь перейти уже на железнодорожную станцию. Также у нас произошли изменения в свете МЦД 48-й маршрут.
Там мы добавили 4 автобуса. Теперь там ходит вместо 15-19. Пассажиропоток немножечко распределился, и толкучки как таковой сильно не наблюдается. Вот это я хотела как раз и уточнить. Вот этот момент. Пуск новых маршрутов как раз ведет ли, да, вот к освобождению, как-то к уменьшению потока? Распределению. Да, к распределению. Да, это одна из главных задач, в принципе, была с начала года перед открытием МЦД, перераспределить потоки. Что можно еще сказать? У нас были и давние проблемы, которые как раз даже наблюдались и, возможно, с 2018 года. У нас есть жители деревни Софьино, которые хотели добираться до Раменского из точки А в точку Б, скажем так. Вот. Но долгое время проблема зависала в воздухе, поскольку у нас были и ковидные времена, которые наложили свои отпечатки, скажем так. И в этом году проблема решилась следующим образом. У нас был 324 маршрут, они садились на него, потом нужно было пересесть на остановочном пункте на другой маршрут, то есть нужно его еще и подождать, потратить на это время и как бы на эту состыковку, да, нужно, конечно, да, и заплатить там, и как бы добраться только до Раменского спустя некоторое время. А там путь занимал более 1,5 часа, скажем так. Долго, конечно, да. долго. А сейчас с министерством проработали этот маршрут. Теперь он называется 324Ж. То есть 324 мы оставили, он шел из Бронниц и до Котельников. А теперь он идет из Бронниц, как раз через наших жителей Софьино, и уже выходя к станции «Отдых». На «Отдыхе» можно уже пересесть на МЦД, скажем так, и добраться с комфортом докуда нужно, до нежели Раменского или до Фабричной, где находятся социальные объекты социального притяжения. Вы сейчас говорили про развитие маршрутной сети, да. А ваш отдел имеет еще второе определение, отдел транспорта и дорожного хозяйства. А вот в это понятие дорожное хозяйство что входит? Что вы делаете вот по этому направлению? В части дорожного хозяйства можем сказать, что мы занимаемся, грубо говоря, железнодорожным хозяйством. Мы сотрудничаем с нашими коллегами из РЖД и занимаемся, в том числе ведем комплексную такую программу по пропаганде безопасности на железной дороге. Занимаемся мы, наверное, этим как раз года с 2019. Вот. Вот образно, если вот для меня вот эта вот транспортная сеть, это, знаете, как кровеносная система. Вот маршрутки – это вот как мелкие средние сосуды, да? А вот железная дорога – это вот какая-то такая ключевая артерия. Но ведь она же у нас идет не в одну сторону, не только в Москву, но и от Москвы. Вот здесь поясните, какие у вас задачи стоят? Конечно, Раменский городской округ очень большой по территории и включает в себя множество объектов инфраструктуры и 2 артерии, самых таких главных, как вы говорите. Мы выделяем Рязанское и Казанское направление. 2 направления. Казанское направление, оно несет за собой, скажем так, передвижение в сутки 96 поездов. А наше основное направление, это Рязанское, тут уже больше 200 поездов в сутки проходит. Тут серьезная нагрузка, я хочу сказать. Серьезная такая нагрузка, да, правильно говорите. Что вы делаете, какие меры предпринимаете в части обеспечения безопасности пассажиров? Ну вот в части пропаганды, можно так сказать, в том году мы отсняли 5 видеороликов, которые напоминают нашим гражданам о том, что нужно быть осторожным и вести себя по определенным правилам на железнодорожной инфраструктуре. Помимо роликов мы проводим рейды. В том году мы провели более 55 рейдов. На рейдах участвуют сотрудники РЖД, сотрудники транспортной полиции, волонтеры, молодежные организации, общественная палата, прокуратура. Мы в совокупности
проводим такие рейды либо по, ну, не дай бог, обращению, смертельному да? случаю. Мгм. По ситуации. Да, по ситуации. Ну, не дай бог, произошел смертельный случай. Мы выходим на место уже на следующий день и как бы обследуем Мгм. или в тот же день причину и проводим рейд, либо в последующий день. Напоминаем в тот же день жителям о том, что нужно относиться к своей жизни со вниманием. Вот, скажем так, в этом году произошло 16 смертельных случаев. Если Это в брать... основном зимой или как-то в течение года? Ну, на самом деле это невозможно угадать, когда это будет. Зимой Нет, это вот будет по итогам летом. этого года уже, вы Ну, говорите. в первой части этого, ну, в первой половине этого года, да, произошло больше всего смертельных случаев. И самый, наверное, популярный из них – это невнимательность при переходе на одноуровневом пешеходном переходе. То есть все сигналы есть, все есть. Человек просто не смотрит налево, не смотрит направо, а чаще всего у нас молодежь, и уткнувшись в телефон, Ну и с наушниками, и с наушниками, еще к тому же, и да. в довесок еще и с капюшоном. И в совокупности как бы получается так, что происходит смертельный случай, к сожалению. Также на втором месте, наверное, могу отметить, что это прыжки зайцев с платформы и залазить на платформу. Налево-направо не смотрим, думаем то, что как на дороге машина остановится. И, естественно, чтобы остановить такую махину, такой Да, поезд, да. ну, не хватает сколько-то там метров. Он на много метров уходит, на много десятков метров уходит при торможении. И вот смертельный случай происходит. Александр Викторович, но вообще на людей, вот, на молодежь влияют как-то вот методы пропаганды? Ну, хоть как-то чуть-чуть количество смертей сокращается? Активную, скажем так, информационную политику ведем мы в социальных сетях, на телевидении, в пабликах официальных раменских, тоже эти видеоролики, информационные сообщения. В школах, в учебных заведениях совместно с сотрудниками РЖД, совместно с транспортной полицией тоже, скажем так, преподаем такие уроки, напоминаем детям о том, что нужно быть осторожным. То есть в на школу вы тоже железнодорожных- ходите? Да, в том числе. Так Мероприятия количество такие устроены. случаев смертельных снижается? Конечно, снижается. Об этом очень радостно отметить. То, что вот с 2021 года там было 44 смертельных случая. На сегодняшний год у нас 16 случаев. И надеемся, что в этом году больше Еще смертельных меньше случаев будет. не произойдет. Но все-таки произошла реконструкция станций железнодорожных, они стали более комфортные. Может быть, это действительно вот повлияет на Даже в улучшение? рамках МЦД у нас сейчас открылось 2 разноуровневых пешеходных перехода. Вы уже знаете, что это в ипподром, на станции ипподром, которая является, так сказать, началом Ветки, да? ветки Начальной этой, станции. да, МЦД. Там комфортный разноуровневый пешеходный переход был сделан с терминалами кассы и с основной кассой, и оборудован 4 лифтами. Вот. Также стоит отметить о транзитном пешеходном переходе на станции Удельная в районе улицы Первомайская. Тоже недавно было открытие. Теперь люди тоже могут с комфортом, и инвалиды, и маломобильные группы, и мамочки с колясками воспользоваться лифтом и перейти с одной стороны на другую. Вот мы уже несколько раз сегодня говорили про портал Добродел, куда люди обращаются с жалобами и претензиями, там, какими-то просьбами, да? То есть, ну, в общем, мы знаем, что претензий всегда достаточно, и, в общем, ну, нормальное течение жизни, да, там, просить что-то сделать. Возникла проблема, пожалуйста, обратите внимание. А благодарности вы часто получаете от людей? Бывают и благодарности, конечно, и на телефон горячей линии на нашей звонят. Кстати, стоит отметить о телефоне горячей линии 46 3 13 13. Это горячая линия отдела транспорта. Туда можно оставить свою жалобу, либо какое-то замечание или какое-то пожелание, может быть, об изменении маршрутной сети.
46 3 13 13. Сотрудники отдела внимательно выслушают и примут меры касательно каких-либо заявлений. Мгм. А вы сами чего бы пожелали себе? Вот заканчивается 23-й год, да, скоро 24-й. О чем бы вы хотели сказать вот по итогам этого года и чего бы пожелать себе, жителям, может быть, своим сотрудникам? Но нам, как отделу, хотелось бы пожелать закончить запланированные дела на этот текущий год. То есть у нас имеются планы, мы хотели бы обратить даже на пожелания жителей Рыбхозного шоссе, там вокруг частные сектора. Мы сейчас рассматриваем вопрос запуска маршрута от Рыбхозного шоссе, перетекая в транспортный проезд и в Березовую просеку, подходя как раз к станции либо МЦД, либо Раменская. Мы хотим либо запустить новый маршрут, либо уже изменить какой-то текущий маршрут. То есть это вот до конца года должно быть сделано? Планируем сделать. Да, Угу. если получится, это будет замечательно. И также стоит отметить то, что в Березовой роще сейчас, в ЖК Березовая роща сдались 6 домов, 320 семей скоро будут въезжать потихоньку. Ну, это много, да, 320 семей. А они как раз находятся на транспортном проезде, то, что я сейчас говорил. Вот этим новым маршрутом, либо измененным маршрутом, мы как бы могли бы их охватить и уже провести до станции МЦД и до центра города. Ну, замечательно. Я не зря сказала, что много семей, то есть это действительно вот для отдельного маршрута, в общем-то, весомая причина, мне кажется. Да, конечно, да. Угу. Александр Викторович, я благодарю вас за интересную беседу. Я обещала жителям, что они узнают актуальную информацию. И мне кажется, вы как раз вот такой актуальной информацией поделились. Спасибо. Спасибо, что пригласили. Всегда рад. Дорогие друзья, мы работаем именно для вас. Оставайтесь с нами, смотрите наши программы. До следующей встречи. Я желаю вам всего самого хорошего. До свидания.